Заказала на Wildberries классный девайс в машину. Это автомобильный чайник. Это не термос, не кружка, а именно чайник. Благодаря компактным размерам и удобной форме идеально подходит для дороги. Имеет антискользящее дно, а крышку можно использовать как чашку. Работает с помощью прикуривателя. Чайник из нержавеющей стали с магнитной капсулой для размешивания. Наливаем воду в чайник, подключаем к прикуривателю. Кнопка загорится зеленым светом. Зажимаем кнопку питания на 3 секунды и загорается красный индикатор. Это значит, включился режим кипячения. Готовим вкусный кофе и нажимаем кнопку размешивания. Нагревается до 100 градусов за 20 минут. Позволяет приготовить чай, кофе, супы, детское питание. Это идеальная вещь для комфортных путешествий. Артикул в описании.